Привет! Вы на канале Вкусная жизнь! В прошлом видео мы учились кипятить воду, а сегодня, используя эти умения, будем варить бульон из птицы. Для этого надо положить птицу в кастрюлю, предварительно помыв ее под краном, посолить и вскипятить воду. Приготовьте птицу к мытью. Выньте ее из емкости, в которой она была куплена, и положите в раковину. На краю раковины разместите глубокую посуду с холодной водой, чтобы потом в нее переместить вымытую птицу. Слежением удобной для вас рукой включите холодную воду. Если птица состоит из нескольких кусков, то ее следует промывать по одному куску под проточной водой в неведущей руке, а затем слежением ведущей рукой находить глубокую миску и опускать в нее промытый кусок. Птица вымыта. Тогда выключаем воду. Слежением удобной рукой найдите мусорное ведро и выбросите в него использованную тару. Вымойте руки с мылом. И вытрите насухо. Налейте воду в кастрюлю. Как это делается, мы рассказывали в видео номер 14. Поставьте кастрюлю в раковину. Ведущей рукой слежением по крану откройте воду. Не ведущей рукой придерживайте кастрюлю за край. Используя опущенный в воду палец, отслеживайте количество воды в кастрюле. Определив необходимый уровень воды в кастрюле ведущей рукой, выключите воду. Перенесите кастрюлю с водой на плиту. Установите кастрюлю на конфорку. Посолите холодную воду. Холодную воду солить проще, чем горячую, но нужно уметь делать и то, и другое. Поставьте солонку на стол рядом с плитой. Удерживая солонку не ведущей рукой зачерпните из нее соль мерной ложкой. Опытным путем мы установили, что для такой 3-литровой кастрюли подходит мерная ложка 15 граммов. Удерживая ложку над солонкой, указательным пальцем не ведущей руки проверьте количество зачерпнутой соли, сыпьте излишки. Поднесите ложку к кастрюле горизонтально, разместите ложку с солью над кастрюлей так, чтобы ложка находилась внутри нее, но не касалась воды. Переверните ложку и высыпьте соль в кастрюлю. Проконтролируйте это на слух. Уберите мерную ложку, а другой ложкой, которую возьмете ведущей рукой, размешайте соль в кастрюлю круговыми движениями, касаясь стенок кастрюли. Заложите птицу в кастрюлю. Для этого поставьте посуду с вымытой птицей рядом с кастрюлей, которая уже находится на плите. Одной рукой определите край кастрюли, а другой захватывайте куски птицы и перекладывайте в кастрюлю с водой. Вымойте руки.
Насухо вытрите руки. Включите конфорку на максимум. Накройте кастрюлю крышкой. Ориентируясь на слух, дождитесь звуков кипящей воды. И, сняв крышку, положите ее на кухонный стол. Поставьте температуру на минимум. Как вы помните из таблицы видео номер 9, курица кусками варится 30 минут. Засекаем время с помощью звукового адаптированного таймера на 30 минут. После закипания бульона можно слить бульон, как делают некоторые хозяйки, залить воду заново и варить птицу в ней, но можно не сливать воду, тогда нужно будет снять пену. Для удобства мы будем использовать емкость, где лежала вымытая птица, чтобы опускать туда шумовку со снятой пеной. Опустите шумовку в бульон наполовину возле дальней стенки кастрюли. Чуть наклонив шумовку, зачерпывающим круговым движением проведите ею по поверхности бульона, собирая накипь. После зачерпывающего движения стряхните с нее накипь в емкость, найдя эту емкость свободной рукой. Повторите процесс снимания накипи несколько раз в течение первых 15 минут варки бульона. Выключите плиту после приготовления бульона. Закройте кастрюлю крышкой. Сваренную птицу можно вытащить с помощью шумовки. Откройте крышку. Возьмите шумовку ведущей рукой. Найдите другой рукой тарелку, в которую будете перекладывать птицу. И переложите птицу в тарелку. А есть другой способ. Можно варить курицу в специальной ставке. После того, как курица сварится, ставку легко вытащить и положить в тарелку.